Да, у нас она не запрещена законодательно. Так, 14 листопада 2016 года в Овчинский районный суд Харьковской области продолжает слушание криминального проваджения за подразделение Каполенко Владимира Заголовьевича в сходе криминального правопорушения, предбачено 4.2 ст. 121 криминального Скажите основания для этого действия. Нет, скажите пожалуйста основания. Какое действующее, норма действующего законодательства это запрещено? Пожалуйста, сообщите, уважаемый суд. Я извините, не имею... Ну, хоть пятый раз спросите. Я никому не, не обязан ничего. Извините, попытайтесь. Пойдемте, руки, руки уберите. Руки уберите руки уберите. Уважаемый суд, не нарушайте не законодательство. Не справу, у нас а в чем же, какая норма закона это предусматривать порушение процесса? Уважаемый суд, скажите, пожалуйста. Вы видите, у нас можно заложить этот зал. Сюда уже сильно А причина? Причина какая? Я предвал не зветую, Хорошо, вы не сообщаете, я понял. Я вам не сообщу, Сотрудник не прокуратуры, обратите внимание на нарушение законодательства. Залишайте, будь ласковым. Хорошо.